Итак, дорогие друзья, всем привет! Вы смотрите канал Юрий24, и сегодня это будет последняя часть с камином. И не только мы будем делать камин, мы еще с вами сделаем... Я сделала вот такую вот декоративную елочку. Мы с вами сегодня сюда постелим снег. И мы еще с вами сегодня установим кое-какую скульптуру. Это скульптура в виде собаки. Вот, так что вот так вот. Смотрите, не переключайтесь. Сейчас снег это будет синтепон. Сейчас мы за ним сходим. Он у меня в комнате. Всем уже известная моя комната. Вот пакетик с синтепоном. Берем синтепона моточек. Сейчас, секундочку. Сейчас я выключу клей-пистолет. Вот, убираем эти штучки. И можем идти раскладывать. И сегодня я уже покажу вам камин в полностью собранном виде. Так, давайте раскладывать. Раз. Я еще решил ракушки положить. Думаю, Новый год и как-то связано, не знаю, немножко такой эко-стиль, можно сказать. Вот. Если бы была просто елочка, было бы как-то, банально. Елочка да елочка. Вот, друзья, положенный снег. Вот так вот это все выглядит. Вот сюда я куплю в фикс-прайсе какой-нибудь наконечник. Вот. И положу еще шарики какие-нибудь. Здесь раз-два, парочку шариков. Вот. Сейчас я вам покажу мои вазы, которые я устанавливала. Вот вазы, и я сделала сюда самодельную розу. Вот первая. И вот вторая. Здесь тоже самодельная роза. Вот так вот это все выглядит. Вот. Ну и, в принципе, вот так вот я украсил немного. Вот так вот диванчик выглядит. Вот. Ну и, наверное, самое торжественное, это, наверное, будет камин. Сейчас вы увидите камин. Раз, два, три. Вот такой вот камин получился. Он очень красивый, очень красивый. Ох, у меня аж нет слов. Вот небольшие угольки, тоже снег, дровишки, елочки, снежинки, джингл беллс. Дальше здесь очень много всего. Вот такую вот поделку, я вам ее не показывала. Здесь такой пузырек и типа букетик. Здесь подсвечники, здесь горшочек, елочка, шарики. Дальше вот такая вот для декорации штучка. Еще елочка. Дед Мороз, который умеет вот это вот. Дальше здесь еще, вот он светится, еще полотенце в такой баночке. Короче, вот такой вот, друзья, камин. Очень красиво. Я не думал, что так получится, но это просто бомба. Вы не представляете. Вот такой вот мини-уголок новогодний получился уже. Вот сейчас будем устанавливать скульптуру. Скульптура это у нас такая как мини-собачка из фарфора. Она покрыта хромом таким, как можно сказать, таким. Она как настоящая, друзья. Мы ее, наверное, установим. Вот как она выглядит.
Вот так вот она выглядит. Чуть-чуть грязноватая, что ж такое. А в принципе, вот она такая хромированная, можно сказать. Вот, она стоит, ну и не очень дорого, но и не очень дешево. Вот. 100 белорусских рублей. Не, она, вот к ней прикасаешься, и как будто правда шерсть. Знаете, вот такой, как ворс. Ворс, правда, вот лапки, все вот как будто реально собака. Вот, ее в идеале пропылесосить, просто вот так вот, потому что здесь такие, как волосинки. Ну, мы его сейчас, наверное, установим либо вот сюда, либо вот, где камин, вот сюда. Я еще точно не знаю. Сейчас примерим вот сюда вот эту скульптуру. Так, да нет, так заходишь красиво. Типа так, оп, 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 оп. Не, ну, конечно, сразу вот я сейчас стану, где вход. Вот, смотрите, как выглядит это от входа. Каминчик. Раз, сразу собачка. Не, ну, думаю, собака, где камин, можно ее и вот сюда вот поставить, так как туда тоже мы можем что-то поставить. Я не знаю. Не, мне кажется, все-таки вот здесь вот красивее смотрится. 100 белорусских рублей. Не очень так уж и мало. Ну и недорого, так что прям... Тут, кстати, друзья, я установил такой корабль. Звездочки. Здесь семейные фотографии. И здесь вот этот вот комод. Вот он. Тут просто сушилка. Вот мой, вот этот вот комод будет стоять у меня в комнате. И на вот этом месте, где комод, будет стоять елка. Вот уже как вы все близко узнали. Вот здесь будет стоять елка. Плюс у нас 2 елки. Я еще одну докуплю. Ну, то есть у нас 2 елки. Я хочу, чтобы была типа одна основная елка вот здесь. Под елку я положу белый мохнатый, такой как этот. Либо синтепон, либо где-нибудь куплю белый мохнатый, как накидку белую мохнатую, чтобы было не видно ножек. Вот. Ну, в принципе, елку мы будем ставить 20-го где-то, 25-го. Где-то вот так вот. Короче, через где-то дней 15 будем елку уже ставить. Уже так все скоро, уже сроки реально поджимают. У нас все это сейчас лежит на чердаке, именно основная елка лежит на чердаке, и вы не подумайте, то, что мы вот сейчас я украсил свою комнату, нет, ни гирлянд, ничего, нет, мы еще купим в камин гирлянду с батарейками, и у нас очень много всего на чердаке. Это мы просто всегда так каждый год наряжаем, пока чем можем, что у нас сейчас под рукой. Это мы уже елочки, это мы уже все покупаем, докупаем. Вот же мы через неделю поедем в Фикс Прайс. Вот, так что скоро, друзья, уже и елку нарядим. Так что следите за моим каналом, подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Вот еще раз вам камин. Вот, любуйтесь пока что. Ну, мне, в принципе, понравился. Я вот прям доволен результатом. Это, конечно, уже доделанный вид, вы видите. Нет, и еще будут дрова типа гореть. Ну, я вам уже сказала, гирлянду на дрова положим. Вот, будут они как с подсветкой. Гирлянда на батарейках. Будем покупать либо на Озоне, либо на Вайберсе.
Вот, так что. Ну а еще небольшая вам еще одна рекламка. Канал Lady Shops разыгрывает 2 новеньких Теслы. Одна белая, она еще в том году разыгрывалась, и одна новенькая, черненькая. Вы можете на канале Lady Shops купить билеты, и чем больше билетов, тем больше шанс выиграть новенькую, черненькую или беленькую Теслу. Поэтому покупайте билеты. Вот, ну это вам как, я не говорю, что покупайте, просто я вам рекламирую этот сайт. Вот, ну еще хочу прорекламировать вам Вайбрис и Озон. Еще есть Джум, но на Джуме ты будешь, вот на Джуме, если сейчас ты закажешь, то ты получишь где-то 20 декабря, это очень долго. 20 декабря у нас уже будет наряжено все и снаружи, и внутри. Ну, может быть, чуть попозже. Но там плюс-минус 20-го у нас уже кухня будет наряжена, а кухня еще пока вообще не наряжена. Вот, у нас есть такое окошко. Нет, ну аксессуары уже некоторые стоят. Кстати, вот, друзья, что я подарил маме на День матери. Вот такую вот досточку. Она декоративная. Сразу скажу, на ней резать нельзя. Не рекомендуется. Она просто стоит для декорации. Вот, она стоит 10 белорусских рублей. Вот. 10 долларов, можем сказать. Ну, короче, в принципе, на этом все. С вами был Юрий24. Сколько времени у нас сейчас? 15:00 ровно. Вот, в принципе, все. Надо сюда каких-нибудь еще подушечек. Кстати, может быть, сейчас найду подушечки. Подождите, еще не все. Так, ага, одну подушечку уже вижу, которую я хочу. Опа. У меня в комнате есть, это из набора. У меня в комнате есть большая подушка. Не, желательно с новогодним принтом. А так тоже смотрится нормально. Сейчас я еще найду, попытаюсь найти. Так, где она, где она, где она, где она? Наверное, я ее не найду, навряд ли. Вот, ну ничего страшного. Вот как выглядит подушечка. Да, конечно, лучше новогоднюю наволочку, но так-то тоже минималистично все так, знаете. Эко-стиль. Эко — это когда все так ярко, все сочетаемо. Даже можно сказать, все так, как вот. Это, кстати, я тоже делал 3 года назад. Вот эту вот поделку. Ее я делал в нашем клубе. У нас есть клуб. Вот. Ну, в том клубе всякие кружки, пение, танцы. Это, как его там, прикладное искусство. Вот. Ну и, в принципе, вот на том прикладном искусстве 3 года назад я сделал эту поделку. Вот. Ну, я, да, хочу еще докупить елочку одну, чтобы одна елка основная здесь стояла, одна по бокам и 2 по бокам, чтобы стояли. Основная и 2 по бокам. Либо мы можем одну куда-нибудь на кухню, типа на барную стойку, ну, короче, вы поняли, туда поставить. Ну, я не знаю, либо возле елки, не знаю. У нас всегда каждый год по-разному. Все, на этом все. С вами был Юрий24. Еще увидимся на белорусских, на ютуберских просторах, извините. Всем пока-пока.